Так, всем привет, с вами Каратель, и я продолжаю проходить Watch Dogs 2. У нас, мы с вами здесь закончили в прошлой серии. Вот. Так, что нам? Нам надо с вами выбрать задание. Задание когда было? Давно уже не играл, давно видосики не снимал. Была небольшая задержка, но ничего страшного. Опять взломал, да? Что на этот раз? Эй, народ, эксплойт сработал, я внутри. Ты супер, Маркус. Осмотрись в доме. Хаум хранит данные юзеров локально, часть системы безопасности. Если получишь доступ к записям того, как люди осматривают дом, этого вполне хватит. Понял. Давайте попробуем, что у нас. Ага, плавал. Украсть ключ. Могу, да? А не смогу? Нет, не смогу. Как мне пробраться туда? Ну чё? Так, нам надо вон туда. Здесь у нас что? Ага. Пока не могу. Тут людей нету, да? Хорошо. А как мне... Давайте, в принципе, через машину. Не пали, не пали. Скоро будем на месте. Что у вас там? Ладно, ничего страшного. Здесь так, оп. Братненько. Как мне туда, блин, пробраться? А я могу? Я же могу, да? Да, назад. О, нормально.
Так, это у нас что? У нас вниз опустить. И Чисто. проехать сюда. Поступил сигнал тревоги. Ответьте. Все идет своим чередом. Где у нас этот комп? Ёбаный, вот он. Я ключ получил. Так. Видимо, поэтому придется вот так вот. Блип, бип, блип. В указанной точке. Без потерь. Нормально. Вас приветствует Хаум, умный дом будущего. Предлагаем вам насладиться экскурсией и познакомиться с домом как можно ближе. Трогайте, открывайте, используйте по своему усмотрению. Спасибо. Это ваш опыт, ваш путь. И когда Скоро придет время у меня принимать такой же решения, дом будет. помните, Наверное. без Хаум дом не дом. А вот дом не дом, это как? А? Киньте область. И как скажете. Подожди, можно это вот. Да? Скоро будем на месте. Что у вас там? Ничего страшного. Как оружие спать? Бери оружие. Вот блин. Ой. Это моя тачка. Я же вчера... Это чё? Народ, сервер лажа. В смысле? У тебя был доступ? Это транзитный пункт. Данные где-то еще. Нет. Эта система работает не так. Если бы они установили... Джош, ты еще там? Похоже, он читает доки фир... Мы скоростным методом. Расскажем как, ты пойми, почему. Лады. Поехали. Убери ты ствол. Настрелялся я уже. Не знаю, сколько мы еще будем ее проходить. Но я стараюсь как можно быстрее пройти. Скачать новую игру и пройти ее. Раньше вроде на мотоцикле можно было быстрее покупать, сейчас что-то такое. Понятно. Да, копы похер, на красном гоняем. Блин, я мог сюда переместиться. Ну ладно. Ничего страшного, немножко покатаемся. Аккуратно. Народ, я рядом с данными. Найдите мне способ подрубиться. Давай мы это с вами сейчас слушать не будем, да? Че, машину взломаешь? Фига себе. Машину взломал. Так, поехали. Ну нихера. Хаум получает потоки данных отовсюду. Походу дела это не только 2.0. Ты прав.
Слишком много данных для количества подключенных девайсов. Покопаюсь в их системе, посмотрю, куда стекается вся эта инфа. Держи в курсе. Как я не люблю эту всю херню. А мне сюда можно? Нет, нельзя? Нельзя, да? Так. Обычные люди тут гуляют, но странновато. Сюда тебе нельзя! Можно. Высуни голову. Давай, высовывайся. Да, ё-моё. Ладно, окей, допустим. Ничего страшного, попытка не пытка. Повторим. Звук пропал. Почему тут обычные люди гуляют, а мне, значит, нельзя, да? Что за приколы? Сделайте же что-нибудь. Нам проблема не нужна, все брать в свои руки. Давай. Просто быстро. Пиздец. Охрана! Разминулись нормально. Пустим. Что мне делать? Да. Так, а чё мне? Куда надо? Понятно. Что ты меня хочешь? Долбали, слушай. Я не понимаю. И чё, тут все нормально, ну. Так и чё, куда?
А, вон она. Ух ты, нифига тут взломал. Режь. Не мешай. Охереть, ну-ка. Управление, что там? Да. Опустим. Это я опустил. Как туда подняться? Здесь я никак не пройду, да? Нет никакого ни туда, ни сюда. Хотя тут должна быть тачка, да? Должна быть тачка, которая меня бы подняла бы туда. Блин, а я же могу? Блин, как все сложно. Серия получится очень долгая. Должно быть хоть что-нибудь. Как-нибудь. Я не помню даже вот. Как я тут? По-моему, я туда машину погонял и запутал. Прям на грузовике туда заезжал. Здесь вообще нету ни этого. Этого. И этот кран красный. А тут уже никого нет, я уже всех перебил. Точно. Давайте по камерам. О, нормально. Все сюда встали. Все нормально. Так, открываешь шлюзы. Есть. Боже! Газ забил мини. Кто-то подключился к нашим серверам локально. Неизвестно, что они видели и кто они. Их нужно взять. Полиция приехала. Маркус, Нормально. что ты сделал? В смысле? Я дал вам доступ. И заодно предупредил охрану Хаум. Наверное, их соединение мониторит вспомогательная система. Затаись и пережди, а мы по-быстрому все сольем. Только шустрей. Давай быстрее. Да, мощная тут перестрелка была.
Зато интересно, что. Поперестрелялись. Че так долго? Быстрее. То есть, короче, это задание пройдем и все, и надо заканчивать. Сектор. А, понятно. Не привыкать. Нет, против. Ой-ой, Что? не круто. Вообще не круто. Ситара, что там у него? Хаум компонует пользователей по разным потокам, а потом продает доступ к другим компаниям. В основном, похоже, страховым. И что? Часто заказываешь пиццу, цена страховки взлетит. А Хаум получает откат. Надо же, жесть. И это только цветочки. Мы у себя все прошерстим и найдем для ролика что пожирнее. Что он делает? Почему он сует себе зубную щетку в... Эй, спойлеры, спойлеры! Ну и что дальше? Дальше. Ну, задание выполнено. Дальше что? Что дальше? Йоу! Без спойлеров, честно. Ролик Ситары почти готов. Я выбрал клевую тачку, поеду к Сутро. Поможешь подготовить канал? Хочешь, чтобы я его хакнул? Влади ты, чел. Уже еду. Давай, погнали. Да ё-моё. Ну давайте, ладно. Так уж и быть, куда нам? Быстро переместимся сюда. Мотик возьмем, быстрее будет. Хотя тут можно было пешком. Ну, ладно. Опа. Это будет. Ты готов? Да, сэр. Кстати, классно мелкого раскрасил. Да. Думаю, мы заслужим себе отпуск. Ты как? Всегда хотел поплавать с дельфинами. Нет, со скатами. Скаты — это круто. О, нет, нахер. Они убили охотника на крокодилов. Им нельзя доверять. Вето. Ну, вето так вето. Значит, дельфины. О, да ладно, Маркус. Им тоже нельзя доверять. Правда? Почему? Я видел документалку. В одном парке развлечений на ночь врубили камеры из-за таинственных убийств. И, разумеется, с утра у них было отличное снап-видео про дельфинов. Это скорее касатки. Не-не-не, дельфины. Флиперы, носы, фонтаны. Кстати, этот фургон неплохо так и Ну, есть. как дела, народ? У нас вето на скатов и касаток. Дельфинов пока обсуждаем. Нет, неправда. Скаты зло. Они убили охотника на крокодилов. Йоу, я все еще не понимаю, о чем мы сейчас говорим. Выясняем, под каким углом нужно установить тарелки, чтобы передать данные. Вам помочь? Не О, надо. кстати, я близко к финалу уже. Кстати, ребят, с наступающим всех. Что-то... Ну как близко? Ну, где-то уже чуть больше середина. Эту миссию я помню. Она не такая уж и сложная. Должна быть.
Это тут, по-моему, тоже будет перестрелка. Я тут погуляю. У меня аллергия на дерьмовые шмотки и замкнутое пространство. Что у тебя с глазами? Глаза где? Что, мы взломаем, да? Давайте взломаем, да закончим на этом. Я даже не знаю. Давайте, короче, в следующей серии продолжим. А пока на этом закончим. Всем спасибо за просмотр. С вами был Каратель. Так вот с ренчем встану. И нормально. Это даже вот так. Телефончик без. Ренч, давай это селфач. Селфис. Так, ренч тут. Опа. Где глаза? Глаза. Глаза. Будем взламывать, короче. О, где? Так. Да ё-моё, ну давай, ну. Всякое тут это. Так, нормально. Так. Нам надо горелея. Зачем? Что я сделал? А, во. Enter, да? Нормально. Еще раз всех с наступающим Новым годом. Вот, в следующей серии мы с вами продолжим сцены. Так, спасибо за просмотр, ставьте лайки, пишите комментарии и не забывайте. Всем удачи, всем пока.